Друзья, всем привет! С вами я, Максим, вы на канале Мотомаксимус. Сегодня у нас продолжение темы прямоточных глушителей. Вы помните, недавно я вам показывал, как мы с моим товарищем переделали наши родные банки на Yamaha Super Tenere и сделали из них прямотоки. Сделали мы их следующим образом. Мы открыли банку Super Tenere глушителя, выкинули оттуда все кишки. Напомню, тут была двухкамерная система. И вварили вот такой стронгер. По сути, стронгер — это внутри трубка 45 диаметра, идет сетка, немного минваты и корпус. И мы решили, что вот этого вот стронгера хватит для того, чтобы заглушить и резонировать наши звуки. Но это оказалось не так. Глушитель получился очень громким. И если ездить по городу, в принципе, и между городами довольно-таки интересно и весело, по пробочкам машины раздвигаются в разные стороны, то вот ездить на дальняк с ним некомфортно. Надо в этом признаться себе и вам. И я решил пойти другим путем. Как работает прямоток? Есть внутренняя трубка, в ней дырочки. Из этих дырочек газы вырываются в минвату, и часть газов уходит в минвату, за счет чего воздух глушится и делается тише. Но в случае, когда вам нужно дать мощный газ, прямоточная система работает за счет того, что газы могут вылететь. В общем, я поехал в магазин, купил вот такую вот трубку. Специально продается вот такая вот трубочка. Она 50 диаметра снаружи и где-то 47 диаметр внутри. Она как раз четко мне сюда подойдет. В общем, сейчас я хочу вырезать стронгер, убрать его и на всю длину вварить трубку. После также забить все минватой и заварить глушитель. Посмотрю, что это будет, какой будет звук. Не знаю, если честно. Но однозначно он должен стать тише. Но, возможно, это не последний эксперимент. Уже второй раз я вскрываю свой глушитель. Надеюсь, он все это выдержит. В общем, начинаю сварные работы. Буду вырезать стронгер и вваривать это. По итогу расскажу, что из этого всего получилось. Вот так вот получается. В общем, теперь у нас прямая линия также сохраняется, как и при вварке сюда стронгера. Но теперь вся эта трубка, она сетчатая, соответственно, газы будут расходиться сюда, в этот объем. А этот объем мы сейчас забьем минеральной ватой. И я надеюсь, что звук станет тише. Но перед этим нам нужно хорошенечко проварить его здесь и здесь. Ну что, друзья, собственно, глушитель на место установлен. Признаюсь честно, между сегодняшними съемками и
Реконструкция этого глушителя прошел приличный промежуток времени. Я давным-давно уже сделал глушитель и успел проехать с таким уже доработанным вариантом не 1000 километров. Но тогда я делал это все в спешке, мне надо было выезжать. А сегодня у меня есть возможность показать вам все-таки, что за результат получился после второй переделки глушителя Super Tenere. Дать вам послушать, как все-таки звучит этот глушитель. Я прекрасно понимаю, что ни один микрофон, ни выносной, никакой не передаст того звука, который вы слышите в реале. Но тем не менее, вооружившись несколькими микрофонами, я постараюсь передать вам тот звук, который слышу я. Я выехал на свой район, на места своего детства, прокачусь сейчас тут по лесам и дам вам послушать этот глушитель на низких оборотах, на бездорожье, и потом выйдем на асфальт, промчимся, еще вы послушаете его на асфальте. Переделывать глушитель или нет, конечно же, ваше дело, я лишь показываю свой опыт, но должен сказать, что после второй переделки звук нравится мне очень. Ну вот как-то так теперь звучит мой глушитель. Я надеюсь, что смог хотя бы отчасти передать тот звук, который слышу я. Повторюсь, я результатом доволен. Да, для этого мне пришлось 2 раза разрезать и 2 раза заварить свой родной глушитель на Yamaha Super Tenere. Люблю все конструировать, порой не могу удержаться, поэтому происходят вот такие изменения. Если вдруг вы когда-нибудь решитесь это сделать, перед этим обязательно зайдите на сайт запчастей и посмотрите, сколько стоит задняя банка, для того, чтобы потом не вспоминать меня дурным словом. В любом случае, решение за вами. Ездить с родным, переделывать его или же ставить какую-нибудь крутую банку от какой-нибудь именитой фирмы. Я, как всегда, делюсь с вами своим опытом, ну и по традиции, друзья, желаю вам путешествуйте и всем добра!